Активисты приемной народного депутата Украины Андрея Белецкого стали свидетелями возгорания газового баллона возле станции метро «Минская». Своими силами постарались потушить, вызвали пожарную, скорую и полицию. Причиной занимания стало надбаловое использование газового баллона. До того же машина торговцев квитами стояла на приезжей части. На месте одразу же появился человек кавказской зоничности, который постоянно путался в свечениях полиции. А что машина, фотография? Не трогай меня. А не трогай меня. Это наша машина. А ваша машина? Вы хозяина? Нет. Тогда ваша машина или нет? Вы продавец или нет? Где хозяин Володка, бодящий, кто виноват? Да, я хочу, такой же правильно, как и вы. Буду, закрываю. Закрываю. буду открывать этот автомобиль и снимать. Хочу и буду открывать. Это моя девушка. Девушка ваша. Да. Вы вы теперь девушка, а? знакомая, знакомые, хозяин автомобиля, разница, не хозяин. Ну, не вы, да нет, вы путаете типа, не слова. Вы просто А, и помогает, и у меня девушка, я вообще здесь работаю. Ему будут предъявлять претензии, соответственно, можно вызывать что оперативную группу для фиксации. какая это эвакуация данного транспортного средства за вороны и продажи цветами здесь будет составляться или нет? Я смысла не вижу здесь ему находиться, потому что он пострадал и загорелся. Но сам он с ходом не может уехать отсюда? Сам он с ходом не может уехать отсюда. То есть будет все эвакуировано? Если у города есть, я надеюсь, что есть, Евакуатор, котрий зможе колокувати автомобіль. Завдяки своєчасному втручанню активістів громадської приймальні Андрія Білецького жахливої трагедії на метро Мінській вдалося уникнути. Та ніхто не постраждав.